Корпус печи Амбра сделан полностью из чугуна, как и вся сама печь, от ножек до верхней крышки. Чугун известен издревле своим прочным качеством в отношении к огню. Его можно топить долгое время на высоких температурах, но он хрупкий. Печь Евроком Амбра выполнена в греческом старинном стиле с винтажным дизайном. Рассмотрим печь поближе, поговорим о ее технических характеристиках. Печка обладает средней мощностью в 9 кВт, что хватит для отопления дома в 90 квадратных метров. Топится печь Амбра дровами либо брикетами. Из функциональных опций у печки есть варочная плита. Под ажурной крышкой находится съемный диск, через который можно также загружать дрова стоя, до полуметра длиной. На верхней плите можно варить, жарить. Если она не нужна, ее можно закрыть ажурной крышкой. На фасаде печи находится небольшая топочная дверца со светопрозрачным стеклом. Внутри она проклеена шнуром для плотного примыкания к корпусу, чтобы не было лишнего подсоса воздуха. Под этой дверцей располагается регулятор подачи воздуха для горения. Можно открыть, получить интенсивное горение, чтобы разжечь печь и протопить побыстрее дом. Закрывая его, вы уменьшаете тягу, подачу воздуха, тем самым обеспечиваете более длительное горение, тление дров. Внутри топочной камеры печи Амбра компании Евроком расположен чугунный колосник на нижней стенке в топочной камере, через который осыпается зола и продукты сгорания вниз в зольный ящик. И вы с легкостью можете удалить золу, не прекращая горение. На верхней стенке печи расположена варочная плита, через которую можно также загружать вертикально дрова. Обратите внимание, можно снять диск и поставить туда дрова до полуметра длиной. Это очень удобно. Подключение к дымоходу у печи камина Амбра заднее. Патрубок находится на задней стенке, выполнен он из чугуна и имеет диаметр 120 мм. Вес печи Амбра от компании Евроком 75 кг чистого чугуна. Она с легкостью впишется в дизайн любого загородного дома. Пожалуй, это все. С вами